Доброе утро. Доброе утро. Привет. Ой, сыграла. Боже. Фаина Раневская. А что есть? Сейчас. как хочешь. Будешь трошки. Будешь. Чуть-чуть. всю почистила и всю сварила, да? да ни одной что? не осталось. А зачем тебе? Я хотел же показать, какая должна быть свекла. Ну. Угу. Но... Но ну, она одинаковая, что та бордошь, что та. Люди же знают. Волосы везде. Какие волосы? Самые. Волосня везде, на тарелках. Так, не там надо, пустика, я там то. Я вытирала все, что у тебя сидит. Это елочка стоит. Это жах. Давай, давай, давай. давай. Хрена надо 50 грамм, а там сколько? Да ну, будем, так будем таке же делать трошку, чтобы оно остренькое было, да? Таке. Это я буду в себе делать. Ну, ты, ты будешь. Ты мне скажи. Грам, чуешь, ну, грам 70. И на треш. На мелкую терку. Да, вот такую. А, ну, тут где вот его? Тут где тут вот такая пиздюленька. А где она такая? Потому что ты... Нет. На ось на оцю. Угу, mm -hmm, точно? Да, на оцю. Ну, тут, тут важко будет, на оцю, оцю на, на цю, на оцю. И буряк на оцю. Понял? Mm -hmm. Ну, оно будет нормально. Mm -hmm. Да, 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 на оцю. Да. На оцю будешь делать. Некий сахар Меряли? Десять, сказала. Десять, mm -hmm. десять. Снова ну, не нагреть? Да нет. нет. Ну что, я сейчас, не я... сейчас все А у тебе... я трошки зимой, все. Я тебе сейчас налажу. Не. Да, уже я трошки, чуть-чуть. Суп не очень горячий, Я да, суп горячий? не буду. Дай вот одну граммочку, один половник. Да, Ты же пеколи ешь. будешь. Один, один половник. все. Один, один. Все, Надя. Сейчас я один. Сандер, ты, ты, ты вот у Ты чё ищешь ну, Я не ем сейчас такое, ты чё ищешь у А чего ты не ешь? Жидко надо есть. Жидкое надо есть, я бы не ела такое. Жидкое вообще не надо есть. Здрасте. это вред, чтобы ты знала. Что вы делала? Я в магазин бегала. Шла, побегала, купила все. На беляши, фаршу купила. Вот это так. Ты будешь беляши делать? Буду, да. Буду, буду с картошкой и с укропом. Трошки сделаю. Ти от дивись. Ну де ну от супі. Де, ну, не, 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 не. ну от супа достав, дивись. На палець. Ну, я не бачу, я не бачу, не знаю, що воно таке, яка Ой, блядь. Моя? не моя не. Я в шокі. Чи? Чуєш, а тобі наскільки вже на? наїв? Звісно. Mm. І там є. Ой, вашу мать. Так а де воно? Куди я знаю, де ви тут трусите звздами над їду? Надо шапку одягати. В ну, мене, мене не сипеться, mm. мене не лізе волос. Мене волос... Ну то лапкавий mm. якийсь все. <клес> ти приїхала над кастюром цю мама. Тут двою. Хочеться тобі так, так, да, саме? Ну так. Ну. Хочеться, так обізать. Уже так старалася, бігала, господи. на пиздец уйдешь зубы. Ну, то я четыре замешу тисто. Так, я сейчас сюда перекипячу и поем сама. Я замешу тисто. чтобы на шесть, чтобы на шесть было готово, да, Сандра? Угу. Хорошо. У меня вообще, у меня волосы там не лезли, никогда. Щоб мене восимось. Що далі додавати в этом? Кілограм вот? Ну там я зважила там кіло сто, так усе хаїв. Да, кіло сто. І отам от 70 грам додавиш хліно. Ну, ти знаєш, ти зваж, наприклад, 60 на три додав. Розкол і спробуй. Може трошки сильніше зробити. Ну, в общем, да, все. Все, А потім положиш. Потом. Положиш солі, ложи по вкусу. Ну, Наприклад, там да, скільки да. сахару, положи сахару одну столову ложку і уксусу столову ложку. Потім усе розковиряєш. 9%? Да, да. Потім усе розковиряєш, попробуєш, що так добре. Если что-то не хватит, еще добавишь. Бо, ну, кажу, на, на, каждого ж на вкус. Я пробовала, например. Я пробовала. Я те, что -то добавь ложку того, ложку того. Это на сок, Можно соку лимонного. Выдавить можно. Это ног холодцу. Да, до всего. До всего. Это же на Пасху вообще до всего. До всего. До мяса. До, ну, всего. Ну, на Пасху самое классное сейчас. Mm -hmm. Самое на Пасху. Ну, она такая в меру у тебя. Да, ну ты так рубай в меру. Mm -hmm. Ну я то я большая тоже, я вот тут тоже десь грамм 70. Ну вот ты на ты зважишь, зважишь что Хрен сырой, да? Да, да. Ты хрен поважишь? Вот поважишь Я сейчас его уберу с воды. Тобі по. Ты его поважишь? Там не, дома виси, в недома вісити не. Що воно? Це не треба вдома зважити. І будеш тоді, тоді потрошку добавляй. Потреш, а потім добашу Що тобі. Ти бачиш, не бачиш, то не А сейчас как раз мотнусь домой, сниму видео. На полтора часа до театра репетиция. А с театра уже сразу ехать? Зуб делать. Сегодня ребята мне будет новый зуб уже окончательно. Так, сахар, соль, лимон и лимон. Ну, давай я уберу тебе все. Можешь лимонку добавить, можешь выдавить лимонку. Ты так выдавишь. Ну, я мене. посмотрю, да, я подумаю. Подивися, Саншу. Так, отдельно это, отдельно то. Угу. Сейчас убей какие-то чтобы ты все Спасибо за отбивные, вкусные. Да, Сейчас я сама, когда он тебе пакетик. Все равно, ребята, стареешь, ничего не делаешь. Ох, ничего мы делать не можем. Как-то немножко можно замедлить. Но всего лишь немножко. Надо... Просто некоторые люди с возрастом становятся красивыми. Мне кажется, что вот у меня как раз такой случай Мне радостно, что я не ужаснее делаю старость на, наоборот лучше. Давай я все это поспомню. Все, спасибо. Всё. Спасибо. До благодарности. До встречи. Ага. Чувствую можно тебя испытать. Выключи, Выключи. испытаю. Выключи, выключи паузу, нажал. Это термосумка нужна. Ну, вот та, что... Э, да, что автопонянка. Да. Ну, это а тебе надо? Я да. тебе отдам. Знаешь, какая она жилящая классная вообще? Она хорошая, но я Пожалуйста. я тебе... Пожалуйста. Что? Она хорошая, классная, а, на пикник везде. Ну, мне пикник не нужен, мне на билящий. Ты вяляешь, я положу и горячий буду привозить. Хорошо. Мне да. для тебя не жалко да не что ничего. Что вы говорите? Ну, это солнечко. она и хорошая, да, так, она так, удобная. И для тебя. Она удобная, будет хорошо тебе. В общем, мы уже, ты, як, ты звонишь и кажешь, спускайтесь, да? Не знаю, Надя, как буду. здрасте. Вы думаете, если вдруг я буду задерживаться, я же не знаю, как, сколько я буду делать. Мы там час. Может, я на 7 машин. Мы же не скажешь, спускайтесь, мы, мы приготовимся, а все же пожалуй, попадем и будем сидеть. Не знаю, Надя. Сложный, слож, слож, ну, не, сложный, сложный вопрос. Сложный вопрос ты мне задала. Давай, все. Ой, как я не люблю волосы, это как Ой, жесть. Извините, если кто-то ел в этот момент. Лучше кошачью шерсть, у тебя, знаете, я не, не брезую. Собачью брезую. Была бы у меня собака, я не, не бы собачью не брезговал головы. Хотя я готовлю, ребята, у меня ну, не, не бывает такого, что я вымываю. Ну, у меня в этом смысле. Не задручен в этом смысле. Вот запаха, понимаете, от себя. Потом приготовление еды для гостей, для себя. Я задручен в этом смысле. Как бы у вас там не складывалось не, мнение, что-то меня воняет. У меня он все постоянно, боже, да, какие духи, что это за аромат? Что это театр? театр спасите, в театре спасительно у нас всегда очень вкусно пахнет. Никто не скажет, что не воняет или изо рта, или еще откуда-то. Ну и в еде тоже я задроченный, Несмотря на то, что там кот. Тем более есть для кого-то еще. Всегда стараюсь. Болит у меня, зараза, забываю все мази помазать. Болит. Поворачиваешься, болит. Здесь вот прям с той стороны. Ай, прям вот пальцем трогаю. Ни синяка, ничего нету. То есть ничего не синее, ребята, не, не ударился я там нигде. Вот прям снаружи вот трогаю вот. Прям. Ай, вот место прям, точечка прям, ах, и оно аж стреляет. Вот при вдохе сильном ах, и при выдохе. Ай, это неврология, скорее всего, надо что-то, что-то к врачу написать. Семейный, у меня семейный врач был в зоне боевых действий, не знаю, где он сейчас, бечка. у меня есть в Арвисе семейный доктор. О, снилось, если что машину ударил, представляете? Что вроде еду, а передо мной какая-то маленькая машина стояла, которую я даже не видел. Я как-то так вроде, вроде поехал, поехал. И слышу, трррр, блин, зацепил, думаю, капец. Ой, тяжело руль даже крутить. Я пару дней назад шел, знаете, вечером футболки прям одной выскочила от СГК после батла и иду, и меня аж раз растерепало, вот, аж растрясло, знаете, я сел в машину, ру, знаете, только после какой-то знаете, перед сексом, типа, после... че это самое бывало, это такое, ну вот, ну, короче, когда вот э, трясет, вот, когда температура, знаете, вот такой после перед сексом, что-то, когда температура, спасибо, когда температура вот какая-то, вот, и ты пока согреешься, тебе трясет, ты из душа выходишь, когда холодная комната тоже может раструсить аж. аж вот так. Вот это еду, аж вот так терепаюсь. И вот так вот Ой. перевернулась сама. Я вот так терепала, терепала, клубника есть была, я хотел купить клубники. И думал, нет, выглянул, хотел маме с Надей принести клубники. А выглянул из-за угла, у Сайгака ночевал сегодня. Сайгачок вообще чудо чудное, диво дивное, знаете. Уже начал тянуться, уже лапы тянется, его по спине глажу, он уже лапы тянет вперед. Так, понимаете, смотрит так на меня. Смотрит, думает, что ты, кто ты, что ты, шо, кто ты такой в моей жизни, что так. ему понравился, в домике он спит. Там писали Мурчику. Куда Мурчику дом? Ну куда, ребят? На забор поставить его из дерева, который расквасится от дождя. Почему чему вот это глупости пишете? Тоже подумала, лучше бы он Мурчику отдал. Куда Мурчику? Куда я отдам Мурчику дом? Сейчас он тепло на улице, сейчас уже коты зиму пережил. Коту летом переночевать где-то там в кустылях, тыдес, под домом где-то там под загашником, за загашником, на дровах, под дровами. Для кота вообще не проблема. В сарайчик кому-то залезть. А бы его не травили, а бы его не били. Его кормят, он сытый, этот мурчик. Слава богу, никакого у него бешенства нету. То врачи хотели его оставлять. Я говорю, не-не-не. Ну, не дай бог, блядь, коту голову отрежут. Там же коту надо голову отрезать, чтобы анализ... Вы же поняли, как делается анализ на бешенство? Знаете ж я думаю, не-не-не, Мурчик сейчас уезжает со мной и прямо сейчас. Тюльпаны красивые. Мурчика думаю, не отдам на исследование. Сейчас сделаю на кулинарный канал делаю хреновину, она очень классная. Ира настолько тоже не любительница всего этого, на боже, как вкусно. Я когда пробовал ее, просто так можно есть, она пасту вообще классно. С мясом, с... с рыбой не знаю, но <coughs> с холодцом, с мясом вообще. С заливным каким-то из рыбы, очень классно. на повороте наеду на бордюр, ребят. Вот, боюсь вот эту носом ударить машину, понимаете, во втором, в среднем ряду. И всегда заворачиваю так. Ну, не всегда, но <coughs> бывает. Не каждый раз бывает вообще хорошо выезжаю. И вот немножко цепляю бордюр. Там возле ТБ, когда выезжаю, тоже боюсь носом ударить. Ну, куда ты, блядь, едешь, ебанутый? Ну, ты бил и все. Я еду, а он, блядь, сближается. Ну, боюсь всегда носом выворачивать, чтобы машина, которая едет, чтобы не зацепить, а беру ближе. А ближе цепляется колесо за бордюр. бордюр Сегодня прохладно у нас в Все, ребята, хорошего вам дня настроения. Спасибо за внимание. Что в, в этом видео не так? Что Свинья. В чем она говорит? О какой чистоте коту глаза почистили, полез жрать. Потом, ребята, я не приеду, Да, я могу Томаса взять на руки. Все, что угодно, и сесть есть. Не мыть руки. Да, это правда. И мне похуй Ну, что не так? Люди за столом сидят, собак целуют. И что? Человеком брезую. Мухой брезую, тараканом, волостнюет этой, блядь. Ж... Котом нет. Своим тем более. Ни с ни пустиком. Это самая большая шерсть у пустика, самая такая гадкая шерсть у пустика, она большая, такая, как волос. Сайгачок вообще на кота не похож как зверек, как чупакабра маленькая, такая дикий, что-то такой дикий зверек. <свист> кот, не кот, черт не шо оно. похоже на кота. Интересный, конечно, сайвак. Интересный кот. Он бы уже погиб, наверное. Помните, помните, ноги у него отнимались. Это что же неспроста. Это какие витамины ему там и какие для суставов и для всего давал. И уколы, и для головы, ему уколы, там и для мозгов. И глаза вот так у него дергались в разные стороны. И падал. Уже его хоронил, умирал. А він вычухался зайчиками. И радует меня дальше. Ранее мне сказали, что у тебя даже расселение есть. Это точно. Да, Надь. Завтра у меня спектакль. Ну, ты так я такси выезду. Ну, дивись. Ну, а после послезавтра останешься. Ну, да, если ты даже на 11, ты меня вывезешь на вывезу, Ну, все, на 11 сейчас закажу. Ну, так же, сегодня день рождения, завтра шоу в Рабах. 喝点水喝，跟喝点水喝。<noise> <noise> <noise>